Уважаемые кролиководы, что мы знаем о веточном корме для кроликов? Может будет вам полезная информация. Начинаем с весны, также лето до глубокой осени скармливаем частично веточный корм помимо зеленой травы. Это природный антибиотик. Ива, верба. Тут находится салициловая кислота, компоненты. Вот поносит, когда, ну и так в качестве подкормки раз в неделю, два можно давать. Как ветки сами весной, так же и зеленый уже. Ну что, идем разлажим. В этом году первый раз буду давать еще. Конечно, они будут кормиться поначалу, пока еще не распробуют. А потом уже будут это употреблять как за положено. Ролики есть, в прошлом году я веточный корм давал. Кому интересно, можете глянуть. Ну что, идем к кроликам. Ну вот мы прошли клетки самой шкодной самочки моей сукрольной, которая клетку грызет. Сейчас будем ей давать веточки. Ветки не спешите по много давать, потому что это незнакомый еще для них корм. Как мы можем наблюдать, она с самого начала нормально реагирует. Чуть будет толк с нее. Самцу сейчас дадим. Берем с винограда, тут давал всякое. Мальчик, кушай. Обнюхай. Так что идем к кормящей мамаше. Реагируем, смотрим, как она воспримет этот корм. Мы видим, кролики все вроде охотно поедают. Малыши вон вышли. Тоже мамка их не едит, и они вышли веточные тоже пробуют на зуб. Это впервые я им дал в этом году. Так у меня кролики все время веточные едят. Это витамины для них. Трава только начинается. И сукрольных подкармлю. Тьфу-тьфу. Так что не ленитесь. Кора зеленая полезна для кроликов. Рвите. Это как профилактика от поноса, от зути. Пойдем к другим кроликам. Принюхиваются. Новый корм некоторые нормально реагируют. Начал. Самец. Как мы видим, кролики нормально на первый раз реагируют на корм такой веточный. Потому что они постоянно веточные у меня. Но и его это впервые дал в этом году. Ну, кстати, полезно. Он зеленую кору объедает. Для них как семечки для нас. Полезно. Конопленчик молотит мой. Тю-тю. Ждем от него еще приплоды. Дай бог, что все нормально. Первокролки. Те, что в начале видео показывал. Черные, серые. Нужно провести. Идем дальше. Боец сидит тоже в клетке. Принюхивается новый корм.
Те уже молотят его родственники, а он еще что-то. Ну, что-то распробовал. Вот этот вот выскочка, которым я ролик снимал. Тут фу, по весу обгоняет своих сородичей всех. Будем еще наблюдать. Но думаю, себе его даже на развод оставлю. Половой гангстер, прекращай. Ну все, на этом видео заканчиваю. Кому интересно, подписывайтесь, ставьте лайки.